Всем здравствуйте, дорогие друзья! Продолжаем крутить рулеточку и рисовать подводных существ в виде персонажей. Итак, у нас попалось нечто. Это сифонофора, типа колония маленьких существ, которые называются зооиды, и они собираются в один организм, и каждый зооид при этом берет на себя конкретную функцию, типа плавать, есть, размножаться и так далее. И друг без друга жить они не могут. И вот эти зооиды, они что-то типа медуз, что-то типа полипов, но не совсем. Эта сифонофора может достигать 2-3 метров в длину. Она питается мелкими ракообразными, питает в холодных водах, например, в арктических, на глубине от 200 до 800 метров. Спереди у нее поплавок, дальше плавательные колокольчики и часть для сбора пищи, которая также выпускает токсины и переваривает пищу. Ну вот и вот таких вот колоний, видов, на самом деле очень много. И многие из них очень красивые, интересные. Что-то я на этапе скетча так подумала, может ее объединить с другими видами сифонофор, они вряд ли еще попадутся. Но я передумала так делать, потому что челлендж бы потерял немного свой смысл, потому что у меня в рулетке же конкретный вид прописан. Да я решила отталкиваться от концепта, что вот это как бы колония существ, органов, и у меня будут какие-то объемы непосредственно внутри общей оболочки персонажа. Не знаю, хотела ли я сделать что-то такое для первой части, возможно, да. Короче, первый скетч у меня не сохранился в форме полноценного видео, но я как раз в этот момент тестила запись с холста в Крите, так что слава богу, что у меня этот кусок остался. И, собственно, почему же скетч так сильно отличается от итогового результата? Я скажу, что это было ожидаемо. Потому что, когда делают концепт персонажа, его не просто садятся и рисуют, а занимаются анализом, сбором референсов, тестами, где прорабатывают там, силуэт, цвета и так далее. И я умышленно пропускаю этот этап, потому что нет у нас такой задачи, чтобы сделать концепт персонажа, там, я не знаю, для игры, еще для чего-то. Я просто как бы полагаюсь на интуицию и наслаждаюсь процессом. Но с пониманием того, к чему это может привести, к чему оно по итогу привело. Короче, пункт первый. Вот что я хотела сказать вот этими висюльками вокруг головы. Ну, типа, вот да, это некие зооиды, которые неким образом висят и что-то там делают. Я перестала понимать, зачем вообще это было сделано, и вся эта конструкция меня подвела часа на 3 лишней работы на всех этапах. Скетч, лайн, покрас, чистка. И пункт второй — ноги. Ну, типа, там я успела вовремя остановиться. Ну, хотя имело место быть, потому что, как бы, исходный скетч — это прямая ссылка на внешний вид сифонофоры, но я отказалась от этого варианта, показалось, что будет его тяжело финализировать. И да, скорее всего, это было бы так. И пункт 3. Вуаль. Ну вот задумка была такая, что это типа отсылка на оранжевый хвостик с щупальцами, но по такой логике вся эта мишура должна быть только внизу. А я вот еще сделала зачем-то по центру, типа она на руках висит. Мне так понравился этот вариант. Но если бы я 2 оставила, было бы перегружено очень. Поэтому я оставила только нижний. Но сами завитушки, наверное, должны были быть не как завитушки, а скорее как перья пушащиеся или типа того. Потом еще на этапе покраса у меня в какой-то момент произошел затуп. Я поняла, что выхожу на финализацию, мне надо сейчас все в один слой собирать, а у меня получается вообще не то, что я хочу. И когда я обнаруживаю себя в такой ситуации, тут 2 варианта. Либо происходит чудо и все получается, либо работа идет в помойку, так как я практически никогда ничего не переделываю с нуля. Я чуть поэкспериментировала с цветами, что там подергала, поменяла, попробовала вот на черном фоне. И мне очень понравилось, я его забрала в итоговую работу, но вырезав оттуда персонажа с фоном, потому что у меня как бы общая концепция, что все персонажи на белом фоне. Вот, еще я сделала цветной лайн с градиентами, которые я потом блюрила, дублировала также поверх готового рисунка. Прием вот с градиентом в лайне и светящимся лайном я открыла для себя на прошлом Мермее, когда я рисовала русалок в космической тематике. Мне прям очень понравилось работать таким образом, и я как бы иногда переиспользую этот прием. Ну и дальше пошла самая душная часть. Вот это все чистка, полишинг, рендеринг и так далее. Я вообще не сильно шарю за инструменты, возможно, все это решается более грамотной настройкой, но у меня, короче, от черного задника просто куча артефактов осталось, которые я вручную подчищала. Ну и много где грязь в целом, но я скажу так, я вот от такого этапа кайфую. Мне кайфово все это поковырять, реально. Вот я и лайн люблю. Но чтобы было понятно, я в записи оставила только часть этого процесса, потому что он вот настолько душный и долгий, что не знаю. Самое тупое, что когда я это все сделала, я посмотрела на результат и поняла, что это все еще не то, что я хочу. И я рискнула. Я стерла нафиг вообще всю вот эту конструкцию с головы. Это риск.
потому что если переделывать волосы, то можно уже не довести их просто до нужного уровня проработки и заколебаться. Но то, что получилось, оно все равно больше соответствовало моему видению персонажа. Ну, то есть, хотелось бы мне еще что-то сделать? Наверное, да. Но работа была закончена? Да. И вот как бы вопрос тут не в перфекционизме, я бы сказала. Вообще я практически не ощущаю вот этого давления перфекционизма. Про него, конечно, много говорят, как он страшный, там, парализующий развитие процесса и так далее, но у меня, на самом деле, против него есть лекарство, не гарантирую, что оно вам подойдет. Ну, и, может, у меня оно не всегда срабатывает. Ну, вот, допустим, если вас не вдохновляет фраза «завершенная лучше идеального», то могу еще 2 момента рассказать. Первое — это соответствие результата вашим ожиданиям, и второе — восприятие работы зрителем. Вот касаемо первого. Когда вы что-то рисуете, у вас в голове есть картинка, как это должно будет по итогу выглядеть. И не факт, что вы обладаете достаточным уровнем навыков, чтобы был именно такой результат. И, скорее всего, он будет не совпадать. И особенно сильно будет видно это несовпадение, если у вас большой гэп между насмотренностью и уровнем навыков. Это в том числе сигнал того, что вы развиваетесь, потому что ваше понимание процессов и арта в целом, оно превосходит уровень ваших навыков и владения инструментами. И сокращается эта разница, к сожалению, только набором скиллов на практике. И причем вас будет воротить от того, что вы делаете. И есть такая веха в развитии. У меня такое и в дизайне было. С этим просто нужно справляться и именно осознавать это как часть процесса вашего развития. И второй момент — это восприятие работы зрителем. Люди, они не знают, что у вас в голове. Это секретик. Им просто не с чем сравнивать. Они видят уже готовый результат. Ну, могут они сравнить, конечно, с другими картинками, но не с тем, что вы задумывали. То есть у них нет вот этого до-после из разряда вот идея и что по итогу высрали. То есть иногда результаты, которые вам совсем не нравятся, его будет достаточно для аудитории. Это не значит, конечно, что можно забить и делать все плохо. Скорее, мы делаем нормально и понимаем, что, возможно, и не хрень вовсе получается, да? Не съедаем себя. Доверься процессу. Вот так. Ну, а если хрень, то дальше будет лучше, потому что практика всегда лучше, чем ее отсутствие, а осознанная практика с разбором — это всегда вклад в более хороший результат в будущем. Вот, это важно. А в целом у меня все. Такой результат получился. Если вам интересно, какие будут дальше персонажики, подписывайтесь, ставьте лайки. Всего вам хорошего, до свидания.